अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी मैं हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से Бисмиллахир-рахманир-рахим. अलैहिस्सलाम के वक्त के बाद Хазур говорит, сегодня я также представлю вашему вниманию некоторые события, относящиеся ко времени обетованного Мессии мир ему, рассказанные Хазратом обетованным реформатором. Да будет доволен им Аллах. И хотя мы уже знаем об этих событиях, но благодаря тому, как о них рассказывает Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, нам открываются различные аспекты жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему. И мы узнаем о новом аспекте положения и статуса Хазрата обетованного Мессии мир ему и различных видов поддержки, оказанной ему Богом. Всевышний Аллах рассказал об основах правдивости посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в 17 аяте суры Юнус. «Я прожил уже среди вас целую жизнь до этого. Неужели вы не уразумеете?» Всевышний Аллах повелел святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказывать об этим людям, или другими словами, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в качестве доказательства своей правдивости приводил этот аргумент неверующим. Таким образом, основой правдивости посланника является прожитая им до притязания на пророчество жизнь. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одной из своих речей, причиной произнесения которой послужило то, что в Кадияне собрались большие противники обетованного Мессии мир ему, и они в своих речах использовали очень оскорбительные слова в отношении обетованного Мессии мир ему. Они запланировали проведение этого собрания заранее, и таким образом они хотели создать там смуту. Но Всевышний Аллах таким образом проявил свою милость, что они не смогли создать смуту, но они произнесли столько грязных и оскорбительных слов, сколько они хотели. После этого Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, провел собрание должностных лиц общины, на котором он ответил на все возражения возражающих и доказал правдивость Хазрата обетованного Мессии мир ему.
एतराज़ करने वालों के एतराज़ात के जवाब भी दिए और सदाकत हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम साबित की। बहरहाल वो Сейчас я не могу пересказать все его выступление, но сделаю это в отношении половины его или близкой к этому части. मिर्ज़ा साहब की दावत से पहले की ज़िंदगी को देख Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: सिखों और मुसलमानों को когда мы смотрим на жизнь Хазрата Мирзы Сахиба до его притязания, ज़िंदगी पर то мы узнаем, что он неоднократно объявлял перед индуистами, बल्कि आपकी сикхами и мусульманами: इकरार करना पड़ा। можете ли вы обвинять меня в чем-то за жизнь, прожитую до этого? Но никто не смог сделать этого. Более того, все они признали его жизнь святой. हर एक ने गवाही दी कि आपकी पहली जिंदगी И в соответствии с принципом священного Корана, о котором поведал Всевышний Аллах: एतराज़ नहीं उठा सकते «Я прожил уже среди вас целую жизнь до этого, неужели вы не уразумеете?» कि मौलवी मोहम्मद हुसैन Каждый из этих людей свидетельствовал, что его жизнь до этого была святой, अपने रसाले में или, по крайней мере, они не могли его в чем-либо обвинить. होने की गवाही दी। Затем он говорит: господин Малви Мухаммад Хусейн Баталви, который позже стал его сильным противником, ранее в своем журнале свидетельствовал о его, Хазрата Обетованного Мессии мир ему, святой и лишенной недостатков в жизни. बाज रही वो किस तरह И отец господина Зафара Алихана также свидетельствовал в своей газете относительно его жизни, прожитой им до этого, कि हर что он был святым человеком. आहिस्ता आहिस्ता पैदा हुआ करता है जो नफ्सियात के माहिर हैं Поэтому мог ли тот человек, который до 40 лет был जो अखलाकी лишен недостатков, и его жизнь была святой, एकदम испортиться за одну ночь? नहीं होता। बस देखो कि आपका माजी कैसा बेऐब Истинные улемы признали то, что каждый недостаток и изъян в нравственности создается постепенно, и психологи также говорят, что плохие качества создаются постепенно, मोमिन में и никакое изменение в нравственности не происходит мгновенно. मदद फरमाते हैं। В связи с этим посмотрите, каким было его прошлое. ये मदद Оно было лишено недостатков, इस्लाम के लिए в нем не было ни одного изъяна, и оно было светлым, मुस्लिमों कहते हैं поэтому никто не мог обвинить его в чем-либо за его жизнь, прожитую до этого. मारने पर मुतय्यन हुए Всевышний Аллах изрекает в суре Аль-Мумин: «Воистину, वो अपने इरादे мы непременно поможем посланникам нашим». पर झूठे अकदाम कत्ल के बनाए И о том, каким образом была оказана эта помощь Всевышним Аллахом, обетованному Мессии мир ему, अकदाम कत्ल का बनाए обетованный реформатор рассказывает: कह भी दिया कि मुझे его пытались убить различными способами, и с этой целью были посланы специальные люди, दावे के и мы узнали о них, मुद्दई में и они не достигли успеха в своих замыслах. किसी ने पकड़ा क्यों नहीं Против него были возбуждены судебные дела в связи с ложными обвинениями его в планировании убийства. कि मेरे नजदीक ये झूठा मुकदमा है Доктор Мартин Кларк выдвинул против него ложное обвинение в планировании на него убийства. जिसने इल्जाम लगाया И один человек даже сказал: मुतहद रखा गया Мирза Сахиб послал меня с целью убить его. उसने बता दिया Но тот судья, который до этого говорил: और खुदा ने इस झूठे почему до сих пор не наказали этого претендующего на статус Махди и Мессии, इसकी बाकी и я накажу его, когда началось судебное разбирательство, сказал: по-моему, это обвинение ложное. И в ходе этого процесса он повторил это несколько раз. И, наконец, того человека, который обвинил обетованного Мессию мир ему в убийстве, изолировали от христиан कि शिमले и में привезли его к начальнику полиции, и там он заплакал и сказал: और चंद «Меня научили обвинять его в этом христиане». कि अब मिर्जा साहब के И таким образом Бог уничтожил это ложное обвинение. मौलवी अब्दुर्रहमान साहब ने कहा कि मिर्जा साहब Подробности этого события расскажу дальше. मैं अब मुबाहिसा नहीं करूंगा Также обетованный реформатор говорит, что один из очень активных अगर वो миссионеров нашей общины, господин Малви Умардин Шимлави, कि पहले तो рассказывая о том, что он стал мусульманином Ахмади, изучая жизнь Хазрата обетованного Мессии мир ему, руководствуясь вышеизложенным принципом священного Корана, मचा देंगे сказал: देखो
что в городе Шимла Молви Мухаммад Хусейн, Молви Абдурахман Сиях и несколько других людей совещались о том, какой способ им выбрать для состязания с Мирзой Сахибом. Господин Молви Абдурахман сказал: господин Мирза уже объявил о том, что теперь он больше не будет участвовать в дискуссиях. Давайте распространим объявление о дискуссии между нами. И если он придет, то мы обвиним его во лжи, потому что он уже объявил о том, что он больше не будет принимать участие в дискуссии. Но теперь оказалось, что он готов принимать участие в дискуссии. А если он не придет на эту дискуссию, то мы поднимем шум. Вот смотрите, Мирза Сахиб проиграл. На это Молви Умардин сказал: какая у нас в этом нужда? Я пойду и убью его. Молви Мухаммад Хусейн сказал: о юноша, ты не знаешь того, что все это уже было сделано. И в сердце Молви Умардина было внушено: тот человек, которого так охраняет Всевышний Бог, от Бога. И когда он возвращался домой, уже после того, как он принес обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему, на вокзале города Батала он встретился с Молви Мухаммад Хусейном, и тот спросил его: «Откуда ты едешь?» Он ответил: «Я еду из Кадияна после принесения обета верности». Молви Сахиб сказал: «Ты очень порочный человек. Я сообщу об этом твоему отцу». А Молви Умардин ответил: «Молви Сахиб, то, что произошло благодаря вам». Посмотрите, противники хотели убить его, но Всевышний Аллах спасает его. Более того, тот, кто проявляет к нему враждебность, обладая доброй природой, после того, как познакомился с ним, начинает любить его и отдает ему свое сердце. Теперь я приведу некоторые подробности того судебного разбирательства, о котором рассказал в одной из проповедей Хазрат обетованный реформатор, проводившегося в связи с обвинением, выдвинутым Мартином Кларком, и на котором Молви Мухаммад Хусейн Баталви выступал в качестве свидетеля, и на котором Всевышний Аллах унизил его. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об этом деле. Мартин Кларк выдвинул обвинение, что Мирза Сахиб послал кого-то с целью убить его. Среди мусульман также нашлись некоторые, так называемые богословы, которые присоединились к нему и подняли шум. А Молви Мухаммад Хусейн Баталви даже выступил как свидетель. Но Всевышний Аллах заранее сообщил Хазрату обетованному Мессии мир ему о том, что один Молви будет состязаться с тобой, но Всевышний Аллах опозорит его. Но несмотря на то, что в Откровении уже было сообщено о его унижении, для того, чтобы Откровение исполнилось, необходимо приложить усилия. И Хазрат обетованный реформатор рассказывает о том, что произошло на самом деле. Один адвокат из Лахора по имени Молви Фазлдин Сахиб, который был защитником Хазрата обетованного Мессии мир ему, сам рассказал: когда я хотел задать Молви Мухаммаду Хусейну Баталви вопрос, который мог бы опозорить его, то Хазрат обетованный Мессия мир ему запретил мне это делать. Обычно на судебном процессе свидетелям задают такие вопросы, благодаря которым становится известно, что они представляют собой личность, не заслуживающую доверия. И когда Молви Фазлдин рассказал обетованному Мессии мир ему о некоторых вопросах, которые он хотел задать Молви Мухаммаду Хусейну, то относительно одного из вопросов обетованный Мессия мир ему сказал: «Для нас неприемлемы такие вопросы». Молви Фазлдин Сахиб сказал: «Если мы зададим этот вопрос, то судебное дело против вас рассыпется, а если не зададим, то у нас будут проблемы, поскольку свидетель представляет себя в качестве лидера мусульман, поэтому нам необходимо доказать, что он не настолько уважаемый человек». Но обетованный Мессия мир ему сказал: «Нет, мы не можем позволить себе задать этот вопрос. Молви Фазлдин не был мусульманином Ахмади, он был ханафитом. Более того, он был лидером ханафитов. И он был очень активником, членом организации Анджуман Лукмания. И он имел предубеждение по отношению к вероучению мусульман Ахмади.
Но когда кто-то на собраниях мусульман не Ахмади нападал на личность Хазрата обетованного Мессии мир ему, то он проявлял строгость, защищая его, и говорил: что касается вероучения, это одно, но что касается нравственности, то никто из наших богословов не обладает такой нравственностью, какой обладает он. И в отношении нравственности я сам лично испытывал его и понял, что никакой мулла не смог достигнуть того уровня, на котором он стоял. Теперь посмотрите. С одной стороны, уже было откровение относительно позора свидетеля, и с другой стороны, свидетельство этого лжесвидетеля могло сделать вас преступником, но тем не менее обетованный Мессия мир ему не позволил задать ему такой вопрос, который мог бы опозорить его личность. Но тот Бог, который заранее сообщил о позоре Молви Мухаммада Хусейна, с одной стороны, показав нравственность обетованного Мессии мир ему людям, восстановил его честь и в глазах того человека, который не был мусульманином Ахмади, и его статус стал еще более высоким. И с другой стороны, устроив необыкновенные обстоятельства, Всевышний Бог опозорил Молви Мухаммада Хусейна, и это произошло следующим образом. Тот судья, который до этого, не видя его, относился к нему очень строго и говорил, что он задержит его, но как только он увидел его, состояние его сердца изменилось, и несмотря на то, что Хазрат обетованный Мессия мир ему пришел в суд в качестве обвиняемого, он распорядился, чтобы ему был предоставлен стул. А когда пришел Молви Мухаммад Хусейн, то он думал, что он увидит Хазрата обетованного Мессия мир ему в наручниках, или, по крайней мере, он будет стоять там опозоренным. Но когда он увидел, что судья предложил ему стул, и он сидит рядом с ним, то он очень сильно разгневался и сразу сказал: «Мне тоже принесите стул». И добавил: «Я из очень уважаемой семьи, и при встрече с губернатором мне тоже предоставляется стул». Судья ответил ему: «При встрече с губернатором стул дается даже слуге, а здесь суд. А что касается Мирзы Сахиба, то он из аристократической семьи, и то, что сейчас рассматривается его дело, этого ничего не меняет». Посмотрите, каким образом изменилось состояние сердца этого судьи, который был англичанином и который говорил, что он задержит Хазрата обетованного Мессии мир ему. Враждебность капитана Дугласа к нему не была обыкновенной враждебностью, а была враждебностью из-за разницы в религии. И рассказывая об этом подробнее, Хазрат обетованный реформатор сказал: несколько дней тому назад он, этот судья, сказал, что один человек в Кадьяне претендует на статус Мессии, и таким образом он унижает нашего Бога. Почему до сих пор его никто не задержал и не наказал? Когда секретарь суда принес ему папку с этим делом, он сказал: это дело не требует ордера на арест обвиняемого, достаточно его прихода в суд. Хазур объясняет, он сказал это, потому что судья хотел выписать ордер на арест Хазрата обетованного Мессии мир ему. Далее обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: в эти дни инспектор полиции по имени Джалалуддин, который хотя и не был мусульманином Ахмади, но был сочувствующим мусульманам Ахмади, тоже обратил внимание судьи на то, что если он выпишет ордер на арест Хазрата обетованного Мессии мир ему, то это будет большая несправедливость, потому что это дело не требует его ареста, и достаточно только его присутствия в суде. Одним словом, была выписана повестка в суд обетованному Мессии мир ему, и Джалалуддина отправили с ней в Кадьян, чтобы он передал ее ему. И потом в назначенный день обетованный Мессия мир ему приехал в Баталу и предстал перед вице-комиссаром, который приехал туда с визитом. Когда обетованный Мессия мир ему вошел в суд, то тот же самый вице-комиссар, который несколько дней назад говорил, почему не задерживает этого человека, который унижает нашего Бога Иисуса, сам оказал ему большое почтение, предложил ему стул и разрешил ему отвечать на вопросы сидя, не вставая. Как уже сказано, Молви Мухаммад Хусейн тоже пришел в суд в качестве свидетеля. В это время на улице перед зданием суда собралась большая толпа людей, которые проявили большой интерес к этому судебному разбирательству. Как было уже рассказано,
когда Молви Мухаммад Хусейн пришел в суд и увидел Хазрата обетованного Мессии мир ему сидящим на стуле, то он очень сильно разгневался, потому что он думал, что когда он зайдет туда, то он увидит Мирзу Сахиба в наручниках и опозоренным. Но он увидел там прямо противоположное. Это судебное дело было представлено на рассмотрение судьи-англичанина, и обвинителем тоже был англичанин по имени Падре доктор Мартин Кларк. Хазур поясняет, о нем известно, что он был англичанином, но на самом деле он потомок пуштуна, женившегося на англичанке, и он был приемным сыном англичанина. Далее обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, и в качестве свидетеля обвинения выступил очень известный богослов того времени Молви Мухаммад Хусейн. Но несмотря на все это, враг не достиг успеха, и Хазрату обетованному Мессии мир ему была оказана большая честь, а его противники были опозорены и унижены. Как уже рассказано, когда Молви Мухаммад Хусейн увидел, что Хазрат обетованный Мессия мир ему сидит на предоставленном ему стуле, вместо того, чтобы стоять там же, где стоят свидетели, то он очень сильно разгневался и потребовал от судьи, чтобы ему тоже дали стул. В то время англичане считали мул недостойными никакого уважения, и судья сказал, это мы решаем, кому давать стул и кому не давать. И добавил, я знаю, что Мирза Сахиб из семьи, заслуживающий того, чтобы ему был предоставлен стул. И поэтому я предоставил ему стул. А каков ваш статус? Молви Мухаммад Хусейн сказал, я адвокат общины Ахли Хадис, и мне предоставляется стул, когда я прихожу на прием к губернатору. Судья сказал, вы представляетесь мне невежественным человеком. Когда кто-то приходит к губернатору, то ему предлагается стул. Но здесь суд, а не дворец губернатора. Но Молви Мухаммад Хусейн не успокоился на этом и начал припираться с судьей. Судья разгневался и сказал, «Достаточно препирательств. Замолчите и постойте там, где люди оставляют обувь». Охранник, услышав слова судьи, взял Молви Мухаммада Хусейна за руку и привел его к тому месту, где стояла обувь. Молви Мухаммад Хусейн счел себя очень опозоренным и подумал о том, что скажут тысячи людей, стоящих на улице, когда они узнают о его позоре. Он вышел из зала суда и, увидев, что в коридоре стоит один свободный стул, и он посчитал это возможным скрыть свое унижение, и немедленно сел на этот стул и подумал, что когда люди увидят его сидящим на стуле, то они будут думать, что внутри судебного зала ему тоже был предоставлен стул. Но когда это увидел охранник, который уже знал, что сказал судья, он подумал, что если судья увидит Молви Мухаммада Хусейна сидящим на стуле, то он рассердится на него. Подумав об этом, он сказал Молви Мухаммад Хусейну, чтобы он освободил стул. Таким образом, тому пришлось освободить этот стул, стоящий в коридоре. Он вышел на улицу, и там люди ждали решения суда, сидя на покрывалах. Он увидел свободное покрывало и сел на него. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает, что это покрывало принадлежало покойному Мия Мухаммад Бахшу из Баталы, который был отцом Молви Мухаммада Хусейна, нашего миссионера. Хазур поясняет, в то время Мия Мухаммад Бахш из Баталы еще не был мусульманином Ахмади, и его сын позже стал миссионером. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, продолжает. Когда Мия Мухаммад Бахш увидел его сидящим на его покрывале, он сказал ему, «Освободи мое покрывало, ты пачкаешь его». Будучи Молви, мусульманским богословом, ты пришел сюда, чтобы дать лжесвидетельство. И таким образом Молви Мухаммаду Хусейну пришлось освободить и это покрывало тоже. И таким образом Всевышний Аллах везде унизил его. Вот видите, все это является ясным знамением того, как Всевышний Бог очистил Хазрата обетованного Мессии мир ему от ложных обвинений посредством его врага. И это еще не все. Всевышний Аллах показал еще много других знамений сэру Дугласу, которые он не забыл до самой смерти.
И он сам лично рассказал мне об этом в 1924 году, когда я приехал в Англию. У сэра Дугласа был старший клерк по имени Гулам Хайдер, который жил в Равалпинди и позже стал сборщиком налогов. Кажется, он был родом из Саргады. И он сам лично рассказал мне, когда было возбуждено судебное дело в связи с обвинением доктора Хенри Мартина Кларка, я был старшим клерком вице-комиссара Гурдаспура. И когда судебное дело завершилось, вице-комиссар сказал, что он немедленно хочет уехать в Гурдаспур, и сказал мне: «Иди и срочно забронируй мне место в поезде». И я пришел с этой целью на вокзал, и когда я стоял в здании вокзала, я видел, что сэр Дуглас прогуливался по улице туда-сюда, и его лицо выражало беспокойность. Я подошел к нему и сказал: «Господин, почему вы ходите на улице в то время, как я приготовил для вас стул в зале ожидания? Пожалуйста, идите туда». Он ответил: «Ничего не говорите мне плохо». Я спросил: «Скажите, пожалуйста, в чем проблема? Из-за чего вы чувствуете себя плохо, чтобы я мог помочь вам?» Он сказал: «Начиная с того времени, когда я увидел лицо Мирза Сахиба, какой-то ангел, указывая на Мирзу Сахиба, говорит мне: Мирза Сахиб невиновен. Я завершил судебный процесс теперь. Когда я хожу из конца в конец, на одном конце я вижу лицо Мирзы Сахиба, и он говорит мне: я не делал этого, и все это ложь. А когда я прихожу на другой конец, я тоже вижу лицо Мирзы Сахиба, и он говорит мне: я не делал этого, и все это ложь. И если это будет продолжаться, то я сойду с ума». Я сказал ему: «Пройдите, пожалуйста, в зал ожидания». Туда уже пришел начальник полиции, и он тоже англичанин. Мы позовем его, и, может быть, услышав его, вы успокоитесь. Имя этого начальника полиции было Лемар Чанд. Сэр Дуглас сказал: «Позовите его», и я позвал его. Когда он пришел, сэр Дуглас сказал ему: «Вот в таком состоянии я нахожусь. Я похож на сумасшедшего. Когда, прогуливаясь по улице перед вокзалом, на одном конце я вижу лицо Мирзы Сахиба, который мне говорит, что он не виноват, и что это обвинение против него ложное. И на другом конце я тоже вижу лицо Мирзы Сахиба, и он говорит мне, что он не виноват, и все обвинения против него — это ложь. И видя все это, я стал похож на сумасшедшего. Если вы можете, то помогите мне, иначе я стану сумасшедшим». Начальник полиции сказал: «В этом не виноват никто, кроме вас самого. Вы отдали свидетеля в руки священников, и они учат его тому, чему хотят, а он повторяет это в суде. Отдайте его полиции, и вы увидите, какие показания он даст». И сэр Дуглас немедленно распорядился принести ему ручку и бумагу и написал приказ передать Абдулла Хамида полиции. И таким образом Абдуль Хамида забрали у священников и передали полиции. И в тот же самый день или на следующий день он признался, что он говорил ложь. Начальник полиции рассказал: «Когда я сказал Абдуль Хамиду, чтобы он рассказал всю правду, то он стоял на том, что он рассказал. Это и есть правда. То есть Мирза Сахиб послал меня с целью убить доктора Хенри Мартина Кларка. Тогда я понял, что этот человек боится священников. И тогда я сказал ему: я уже получил распоряжение вице-комиссара о том, что ты останешься в полицейском участке. И он сразу стал умолять: защитите меня. Я лгал до этого: о, господин, разве вы не видели, что когда я давал показания, я смотрел на свою руку, раскрытую ладонь, и причиной этого является то, что когда священники сказали мне, чтобы я дал в суде ложные показания о том, что Мирза Сахиб послал меня с целью убить доктора Мартина Кларка, и приказал мне переночевать в доме такого-то строителя, имя этого строителя Кутубдин, чей внук сейчас учится в джаме Ахмадия. В ответ я сказал священникам: я не знаю мусульмана Ахмади, и я не могу запомнить его имя этого строителя. Тогда они углем написали мне на ладони его имя, и когда я давал показания в суде, и судья спрашивал у меня, в чем доме я остановился, то я посмотрел на свои ладони и прочитал, что Мирза Сахиб сказал мне остановиться в доме такого-то мусульманина Ахмади. Таким образом, этот человек все рассказал.
И когда сэр Дуглас узнал обо всем этом, то на следующем заседании суда он объявил Хазрата Обетованного Мессии мир ему невиновным. Посмотрите на все эти события, являющиеся для нас ясными знамениями. गरज उसने सारी बातें बता दी और सर डगलस ने अगली पेशी पर हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को बरी कर दिया। तो देखो ये सब वाक़यात हमारे लिए आयात बय्यनात हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने सर डगलस के लिए और आयात Но Всевышний Аллах явил ясные знамения не только нам, но также и сэру Дугласу. Когда он прогуливался, то он видел облик Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и он говорил ему: «Я невиновен». И затем сэр Дуглас сам мне рассказал, когда ко мне пришел один ученый-исследователь, он попросил меня раскрыть самый удивительный случай из моей жизни, и я рассказал ему этот случай, связанный с Мирзой Сахибом. И после того, как я рассказал этот случай, ко мне подошел слуга, дал мне визитку и сказал: «Этот человек стоит на улице, и он хочет увидеть вас». Я сказал ему: «Пригласи его». Когда он вошел, я сказал ему: «О, молодой человек, я не знаю вас, кто вы?» Он сказал: «Вы знаете моего отца, вы были с ним знакомы. Его звали Падре Вариздин». Я сказал: «Да, я только что вспоминал его». Молодой человек сказал: «А я только что получил телеграмму, Падре Вариздин скончался». Падре Вариздин был тем священником, который для того, чтобы порадовать доктора Хенри Мартина Кларка, организовал все это судебное дело, но Всевышний Бог раскрыл истину вице-прокурору, и сам свидетель тоже признался в том, что все его показания — это ложь. Но именно в то время, когда сэр Дуглас вспоминал о Вариздине, пришел его сын и сообщил о смерти своего отца, и это является удивительным совпадением. Сэр Дуглас рассказывал об этом случае каждому мусульманину Ахмади, с которым он встречался. Он рассказал об этом мне, и Чодри Фатха Мухаммад Сахибу, Сиял Сахибу, и Чодри Зафаруле Сахибу. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает: когда я приехал в Лондон в 1924 году, он имел хорошее здоровье, и он рассказал, что это событие произошло 32 года назад. Он скончался в возрасте 93 года. Значит, в то время, в 1924 году, ему был 61 год. Когда я впервые приехал в Англию, я пригласил его к себе, и он приехал. А когда я приехал в Англию во второй раз, в 1953 году, я пригласил его, то он извинился и сказал: «Я очень старый и слабый, и мне очень трудно ходить». А Хазрат Обетованный Реформатор говорит: «Мне очень жаль, что в то время мы не послали за ним машину или сами не приехали к нему, потому что спустя некоторое время после этого он скончался». Все это и есть те ясные знамения, посредством которых Всевышний Аллах проявляет истинность своих пророков. И верующий человек должен прилагать усилия, чтобы стать истинно верующим. И если он станет истинным верующим, то Всевышний Аллах обязательно будет создавать для него из невидимого такие обстоятельства, которые будут оживлять его веру. И на самом деле без этого оживления веры нет никакой радости в духовной жизни. Вера, которая не открывает глаза верующего к такого рода вещам, и он остается в темноте, бесполезна. А тот, кто остается слепым в этой жизни, тот останется слепым и в будущей жизни. А тот, кто увидит ясные знамения в этой жизни, тот увидит ясные знамения и в жизни будущей. И что касается таких знамений, говорит Хазур, то они все еще продолжаются в нашей жизни. И хотя это знамение было явлено более 100 лет назад, теперь это знамение получило свое продолжение таким образом, что внук капитана Дугласа прислал мне сообщение о том,
что он хочет принести обет верности, и он сказал: «Я думаю о том, какое благое дело совершил мой дедушка, из-за которого в моем сердце появилось сильное желание присоединиться к Ахмадияту. И то, что сегодня у его внука появилось такое желание, является знамением, и ту истину, которую увидел сэр Дуглас, но не принял ее, сегодня принял ее его внук. О событии жизни внука Мартина Кларка вы уже слушали. Я однажды уже рассказывал о нем, когда он пришел и сказал: «Мой дедушка был неправ, а Хазрат Мирза Сахиб был правдивым человеком». Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, изрекает: «Так что верующий всегда должен быть погружен в молитвы и поминание Аллаха, чтобы ему был дарован тот день, когда Всевышний Аллах откроет ему истину ислама и своей сущности, и он увидит сияющий лик Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Обетованный Реформатор изрекает: «Когда такое случается, то для него день и ночь, и годы затруднений и радости становятся одинаковыми. Так что если человек увидел лик Всевышнего Аллаха и лик его любимого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то у него не остается ощущения ни мирской радости, ни печали, и он постоянно погружен в любовь к нему». Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: «Что бы ни случилось, такой человек всегда бывает радостным и спокойным, и он никого не боится. Так, например, когда против Хазрата Обетованного Мессии мир ему было выдвинуто ложное обвинение со стороны Карамдина из Бихии, то судья был индусом, и последователи индуистского течения Ария Самадж побуждали его обязательно наказать каким-то образом Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и он обещал им это сделать. Когда Хваджа Камалуддин Сахиб услышал об этом, он начал испытывать опасения. И он сказал Хазрату Обетованного Мессии мир ему: «Хазур, я боюсь за вас, потому что арии взяли у судьи обещание, что он обязательно должен каким-то образом наказать вас. Пожалуйста, уезжайте в Кадьян, не оставайтесь больше в Гурдаспуре. Если вы останетесь в Гурдаспуре, то магистратор обязательно назначит вам какое-то наказание». Хазур ответил: «Хваджа Сахиб, даже если я уеду в Кадьян, разве они не могут там арестовать меня? Куда еще я должен уехать? Судья имеет полномочия выдать ордер на мой арест и в Кадьяне тоже. И даже если я поеду куда-то еще дальше, то там я тоже не буду защищен от этого. Он может выдать ордер на мой арест везде. Куда мне бежать дальше?» Хваджа Сахиб сказал: «Арии взяли у судьи обещание обязательно наказать вас каким-то образом». В это время Хазрат Обетованный Мессия мир ему лежал. После того, как Хваджа Сахиб повторил это второй раз, он сел и сказал: «Хваджа Сахиб, почему вы беспокоитесь? Кто может схватить льва Всевышнего Бога?» И так и случилось. Это судебное дело рассматривалось двумя судьями, и оба они были наказаны Богом. Одного из них уволили, а у второго сын сошел с ума, и, спрыгнув с крыши, он убил себя. И это оказало такое сильное влияние на этого судью, что однажды, когда я собирался поехать в Дели, я встретился с ним на вокзале в Лудхиане, и он попросился молиться за него и сказал, что у него остался только один сын, и попросил молиться за него, чтобы Всевышний Бог уберег его. Таким образом, слова Хазрата Обетованного Мессии: «Кто может схватить льва Всевышнего Бога?» исполнились, и арии не смогли достигнуть своей цели. Так что если человек уже принадлежит Всевышнему Аллаху, то каждая вещь этого мира принадлежит ему. Как сказал Всевышний Аллах Хазрату Обетованного Мессии мир ему в Откровении: «Если ты станешь моим, то весь мир станет твоим». И это значит, что в этом мире ничто не сможет повредить тебе, и никакой враг не сможет причинить тебе зло. Так что станьте Божьими людьми и продолжайте молиться, чтобы вы всегда принадлежали Ему. И таким образом вы будете в безопасности, и ваши потомки, ваши близкие родственники и ваши друзья тоже будут в безопасности. Помните, вы не можете быть в безопасности до тех пор, пока община не находится в безопасности. А община будет в безопасности тогда, когда ваши потомки будут находиться в состоянии спокойствия и безопасности.
Затем еще в другом месте Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, изрекает: когда падре Мартин Кларк выдвинул обвинение против Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то я очень волновался и молился. Ночью во сне я видел, что я возвращаюсь из школы, и я стараюсь войти в свой дом через тот проход, который находится под домом покойного Мирзы Султана Ахмада. И я вижу много полицейских в форме. Сначала мне препятствовали войти в дом, но затем кто-то из них сказал: он член этой семьи, дайте ему пройти. Когда я зашел в дом, то я увидел, что полиция удерживает Обетованного Мессию мир ему в подвале, и они всего его обложили топливными брикетами, чтобы сжечь. Осталась видна только его голова. И один из них уже облил топливные брикеты керосином и начал разжигать огонь, чтобы сжечь его. Я бросился к нему и пытался потушить огонь, но несколько полицейских схватили меня сзади и спереди. И я очень сильно волновался, что они разожгут огонь. В это время мой взгляд упал на верхнюю часть двери, на которой была очень яркая и красивая надпись: «Кто может сжечь любимых Богом ему слуг?» То для верующих гарантирована безопасность не только в будущей жизни, но и в этом мире тоже. Мы в своей жизни видели сотни случаев, когда у Хазрата Обетованного Мессии мир ему не было никакого меча и никакого иного средства защиты, но Всевышний Аллах сам защитил его. В том случае, который рассказал капитан Дуглас одному ученому-исследователю, была еще одна вещь, о которой он рассказал. Я очень волновался, поскольку это обвинение, выдвинутое против Хазрата Обетованного Мессии мир ему, было ложным. Но как бы то ни было, я принял решение, правда получила свое подтверждение и истина восторжествовала. И я нашел Мирзу Сахиба человеком, обладающим большим терпением, и я не видел никого, обладающего большим терпением, чем он. Несмотря на то, что против него было выдвинуто очень страшное обвинение, и он находился в большой опасности, когда я, будучи судьей, предложил ему подать против его обвинителей встречный иск за ложное обвинение и оскорбление его личности, он сказал: «Я не хочу этого делать». Вот такой терпимостью он обладал. Несмотря на все эти противодействия, которые оказывались ему, Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, не только уберег его, но и более того, его община продолжала расти, и Кадьян продолжал развиваться. И вспоминая об этом развитии, Хазрат Обетованный Реформатор говорит: было время, когда здесь мусульманам Ахмади препятствовали заходить в мечеть. Дверь мечети была закрыта, и на улице, ведущей к мечети, в землю были вбиты колышки, чтобы люди, идущие в мечеть, чтобы молиться, спотыкались и падали. И также не давали людям набирать воду из колодца. Доходило даже до того, что людям, изготавливающим глиняную посуду, запрещали продавать ее мусульманам Ахмади. Было много такого рода затруднений, но где теперь эти люди? Их потомки стали мусульманами Ахмади. И потомки тех людей, которые пытались уничтожить Ахмадият, теперь занимаются распространением Ахмадията. Про это место, где находится эта медресе, распространялись слухи, что здесь живут джинны, и никакой человек не мог пройти по этой дороге один. Я помню, как однажды, когда мы шли с Хазратом Обетованным Мессией мир ему по спортивному полю этой школы, то он рассказал один свой сон. Кадьян расширился до реки Биас, и он распространился далеко на север. Это было в то время, когда здесь жили только 8-10 ахмадийских семей, и они были бедны, а остальные приезжали сюда только в качестве гостей. А теперь посмотрите, как Всевышний Аллах развил его. В наше время, говорит Хазур, по милости Всевышнего Аллаха, Кадьян расширился даже дальше, чем в этом сне, и продолжает расширяться. И мусульмане Ахмади строят красивые дома и квартиры. И сама община тоже построила там гостевые дома, квартиры и дома. Это означает, мы своими глазами видим развитие поселения Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Один индуист, противник Ахмадията, приходил в мечеть Акса
и ссорился из-за того, что дети шумят, и туда приходит много людей, потому что его дом был рядом с восточной стороны мечети Акса. Но теперь это место уже стало частью мечети Акса. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая о том, как противники устроили бойкот и какое зло причинили противники Хазрату обетованному Мессии мир ему, говорит: «Мы видели своими глазами, когда обетованному Мессии мир ему объявили бойкот. Это было время, когда золотарям запрещали чистить отхожие места, и водовозам запрещали привозить воду. И мы также видели то время, когда Хазрат обетованный Мессия мир ему уезжал куда-то, противники бросали в него камни, смеялись над ним и издевались. Но что произошло? Несмотря на все эти противодействия, Хазур поясняет, в то время, когда Хазрат обетованный реформатор говорил об этом, он произносил проповедь. Далее он сказал: 95% сидящих сейчас здесь были противниками или вместе с противниками, но теперь, по милости Всевышнего Аллаха, они присоединились к общине. Затем, после смерти первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Всевышний Аллах, в общине поднялся шум. На чем это закончилось? Главными распространителями этой смуты были те люди, большинство из которых входили в состав руководящего органа общины Садр Анджуман Ахмадия, и они с издевкой говорили: «Неужели мы должны подчиняться этому ребенку, то есть второму халифу обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах?» Но Всевышний Бог внушил в их сердца такой страх перед этим ребенком, что все они, покинув Кадьян, убежали, и теперь они вовсе не хотят возвращаться туда. И эти люди с большим высокомерием говорили, что 98% членов общины вместе с ними, и только 2% с халифатом. Но теперь, по милости Всевышнего Аллаха, с ними нет даже 2% от того количества людей. И более 98% людей присоединились к общине. खुदा ताला ने इसी बच्चे का उन पर ऐसा रोब डाला कि वो कादियान छोड़कर वो लोग भाग गए और अब तक यहाँ आने का नाम नहीं लेते। उन्हीं लोगों ने उस वक्त बड़े गुरूर से कहा था कि जमात का 98% हिस्सा हमारे साथ है और 2% इनके साथ, यानी खिलाफत के साथ। मगर अब अल्लाह ताला के फजल से 2% भी उनके साथ नहीं रहा और 98% बल्कि इससे भी ज़्यादा। Количество людей, которые сейчас находятся в этой мечети, больше, чем количество людей, которые находилось в мечети, в которых Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, произнес эту пятничную проповедь. И, вероятно, даже в мечети Фазл сейчас собралось больше людей, чем то количество людей, которое сидело в то время перед Хазратом обетованным реформатором. И то, как Всевышний Аллах распространил общину в различных местах, тоже является знамением Его помощи и поддержки. Все это является доказательством истинности Хазрата обетованного Мессии мир ему и является доказательством помощи и поддержки Всевышнего Аллаха Ахмадийскому халифату, который был создан после его ухода, и все это увеличивает в нас веру. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы всегда помнили это, и пусть это всегда увеличивает нас и наше потомство в вере. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر